Никогда слезы не знал я никогда, но тут я плакал без стыда. Кто видеть мог лишь темный лес, да месяц, плывший средь небес, озарена его лучом, покрыта мохом и песком. Непроницаемой стеной была поляна, вдруг по ней мелькнула тень, и двух огней промчались искры. Какой-то зверь одним прыжком из чащи выпрыгнул и лег, играя навзничь на песок. То был пустыни вечный гость, могучий барс, сырую кость он грыз и весело визжал. То взор кровавый устремлял на полный месяц, и на нем шерсть отливала серебром. Я ждал, схватив рогатый сук, минуты бить.